Здравствуйте, друзья. По поводу проявителя, с которым я делал тест, время проявки я не угадал. И пропорцию нужно было делать немножечко меньше. Я делал 1.14, нужно было где-то, наверное, 1.10 все-таки делать и минут 10-12 проявлять. Как раз похватился я и взял. 5 кадров осталось. Но 5 кадров нам достаточно. Хочу протестировать, забыл взять с собой проявитель, показать, какой буду тестировать проявитель. Мне прислал мой друг из Польши. Вроде как контрастный обещался быть. Посмотрим. И буду тестировать с моим стареньким, очень стареньким фотоаппаратом. Снимал я еще, там, может видели, Гайварон я снимал в 2005 году на него. А вообще он у меня служил еще с 99 -го года такой он немножко потертый но работает и на объектив будет 70 200 значит будем пробовать пару кадриков и проявим в этом проявителе посмотрим насколько он контрастный снимать буду на пленку фомапан 100 Так, ребята, я вроде ошибся. А там, по-моему, 400 у меня. Короче, буду снимать как 400. А там, если что, немножечко добавлю время проявки. Ну, забыл какая. Вроде бы 400. -ка. Так смотрю, что установил вроде. С намотки это было, и там 5 кадров осталось. Да, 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 стоп. Снимание ОРГ. Угу. Хорошо, спасибо. Да, 400. Я угадал. <laughs>